Олено, наші глядачі задають багато питань. Давайте ми розглянемо деякі з них і просимо, щоб ви дали нам відповідь. Перше питання. А от що робити, якщо ти всім заважаєш? Що ти маєш ввиду під словом мішаєш? Ну, я нічого не маю на увазі. Я так зрозумів, що мова йде про те, що тебе всі відштовхують. Кажется, что ты завожаешь им... Не можешь жить ни в неякой компании. Так, вот ты потом. Но тут может быть несколько вариантов. Первый, я думаю, скорее всего, это просто не та компания. То есть ты себя чувствуешь в этой компании как не в своей тарелке. Возможно, у тебя другие интересы. Возможно, тебя не воспринимают, потому что ты слишком отличаешься от тех ребят, которые в этой компании. Возможно, ты не можешь приступить к своим принципы, хочешь остаться и с принципами, и все-таки быть в этой компании. И идет какой-то такой раскол, то есть ты раздваиваешься и там хочешь быть, и не можешь. Но в данном случае я думаю, нужно менять компанию. Возможно, еще другая ситуация, когда дело не в компании, а в самом человеке. Когда действительно все кругом ну, могут, возможно, всех раздражает, э, надоедает выводят из себя, бывают и такие случаи. Тогда нужно заменивать в первую очередь себя, так? Да, я думаю, ты права. Тогда нужно просто проанализировать, что именно является причиной такой реакции окружающих. Но ведь не могут все ошибаться, правда? Значит, скорее всего, проблема в тебе. Нужно просто подумать, что в твоем поведении вызывает такую реакцию. Возможно, нужно немножко поработать над своей речью, возможно, ты невольно людей чем-то обижаешь, то есть не подумав сказал, и это вызывает какую-то обиду. А возможно, что ну, ты слишком любишь себя, и твое поведение вот, немножечко эгоист, да? вот, хочешь, чтобы было все по-твоему, не хочешь никогда уступить, под кого-то подстроиться, и это людям не нравится. И вы знаете, нужно учиться дружить, это целая наука. можна бути самолюдрежлюбним, і в першу ж потрібно починати не з зміни окружних, а із визвілення себе, поработать над своїм характером. А може бути такі, що, наприклад, я впевнений, що я в цій компанії веду себе абсолютно адекватно, а, наприклад, інші дивляться на мене так з Думаю, що це я тут роблю, чому це я сюди прийшов, при, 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 привертаю увагу тільки на себе і взагал, взагалом забираю от всю можна так сказати, увагу на себе і от із цього. якийсь… Стоїш в центрі? Да, коли в одній компанії з'являються два лідери, і потрібно поділити первенство, їх не може бути два. Поэтому, возможно, будет такая какая-то вот ревность, борьба за власть. И, естественно, это может вызвать какое-то недовольство. То есть, лидер второй будет или противодействовать первому, или вы станете союзниками. Вы типа, разберетесь, кто из вас главнее, кто из вас сильнее. И тут один поведет. Может быть, такой. А вот как вот в этом разобраться, кто главный, а кто... Тут сложно так сказать однозначно, потому что нужно разобраться в самой ситуации. Потому что бывает, знаете, в любой компании есть, скажем так, лидер позитивный и негативный. Да? Один всегда ну, как бы, организовывает, поднимает на какие-то такие добрые дела, давайте то сделаем, когда хорошо отдохнем. А всегда есть какой-то такой антилидер, да, противовес ему, который, да не, не, давайте сделаем лучше вот это. Поэтому тут важно раздаваться самому себе. То есть если ты чувствуешь себя комфортно, ты понимаешь, что делаешь правильно и поступаешь правильно, и ребята с тобой идут, это твой контингент. Не стоит всех переубеждать, потому что угодить всем просто невозможно. Но вы знаете, еще иногда бывают такие ситуации, когда человек ну, отличается, допустим, умом, да, то есть он самый умный в компании, и любит этим похвастаться. Или, возможно, он много умеет делать. Допустим, умеет там и спортом занимается, на гитаре хорошо играет, и поет красиво, и симпатично девочкам нравится. То есть такое вот, все в нем, все, да? То некоторые люди могут такие, я их чисто плотные, из зависти разные козни строить. Ну, тут нужно просто быть просто выше этого. Уверенным в себе и найти себе именно ту аудиторию, где с кем будет комфортно, где будет будет чувствовать хорошо. А вот что делать, например, я понимаю, что я чем-то дратую деяких людей, а вот я не понимаю, чем именно я вот их дратую. Как тогда будет? Вполне возможно, что нужна будет помощь какого-то постороннего человека. Лучше всего обратиться к самым близким. Это родители. Они лучше вас знают, они могут оценить ситуацию и вам что подсказать. Они же вас видят каждый день. Или, возможно, у вас есть какой-то хороший старший друг, то есть тот, кому мы доверяете. Кто не будет вами смеяться, да, и что плохое вам посоветует, а кто действительно может помочь, что можно сделать в данной ситуации. И это нормально, обратиться за помощью к тем, кто вам может помочь. Еще питание. Что может быть э, на частишь еще и поштовхом до резных сварок? Вы знаете, я так думаю, что, наверное, процентов 80 я не ошибусь всех разногласий, это из-за того, что мы неправильно понимаем друг друга. То есть, смотрите, у меня, как мы общаемся, да? То есть у меня в голове появляется какой-то образ, какая-то картинка. картинка. Угу. Я ее одеваю в слова, эти слова говорю, мой собеседник эти слова слушает, расшифровывает, и у него тоже появляется картинка. Так вот между моей картинкой и картинкой моего собеседника может быть очень большая разница, ну, потому что не всегда мы можем правильно мысли выразить, да? Не всегда мы один смысл вкладываем, один тот же смысл вкладываем в разные слова. И бывает, что из-за того, что мы не умеем правильно сказать, или не всегда правильно можем услышать, а чаще мы так услышали, дорисовали, да, дофантазировали себе, и уже появляется проблема. Тут просто такой простой совет. Ну, во-первых, прежде чем говорить, нужно подумать. Угу. Это первый совет, да? А второй, совет уже собеседнику. Если ты услышал и что-то недопонял, не нужно дорисовывать, а лучше переспроси. Убедитесь, правильно тебя понял? Да это я имел это придумаю, в виду. Я ты это имел в виду, да. А еще один такой третий шаг, это когда люди много общаются, и на разные темы, у них больше общего появляется, и меньше возникает их проблем. Но ведь наверное, дорогая, что язык мой мой, да, поэтому за ним нужно следить. Он очень такой маленький, но беды делать много. Поэтому, когда мы общаемся с друзьями, нужно и шутить умело. А если человек, допустим, не любит шутки, да, то им не шутить. Шутить с тем, кто их понимает и адекватно на них реагирует.

Сьогодні ми будемо говорити про вид мистецтва, якому нікому нічого не заважає. Це чому? Ну бо там і так все по мінімуму. Мінімалізм? Так. І цей вид мистецтва не такий вже і старий. Це порівнюючи з ким? Ну, нам він в діди годиться, а от якщо порівнювати з іншими видами мистецтва, то він досить таки молодий. Та не тяни вже, каже, в яких роках? А, в 70-х роках 20-го століття. І що ж в ньому особливого? Ну, те, що там всього по мінімуму і є особливістю. Ну, частіше всього його пов'язують з геометричними формами і повторюваністю. Якось трошки не дуже. Один крутий дизайнер сказав, що мінімалізм це ідеальна кількість чогось. Ну, добре, якщо навіть дизайнер так сказав, то тоді повідомлю у художників мінімалістів. Є дуже багато кльових робіт. Ну от, наприклад, Ден Флаймін робить інсталяції з флюоресцентних ламп. Це ті лампи, які такі довгі, і ми хочемо, щоб їх скоріше поміняли. Ну, можна і так сказати, але от в його роботах вони дуже класно мигатять. Ну нічого собі, багато ж тут ламп. Так, а ось дивись, є інсталяція, яка змінює свій кольор, коли ти до неї дотикаєшся. Клас! До речі, в музиці також є мінімалізм. Він характеризується повторенням одного і того самого мотиву. І тут повторюваність. Точно. Вимкни його, вимкни! Досить вже з мене мінімалізму. А як тобі ім'я наото фукасава? Зразу чути ще щирий українець. Так. І що ж він цікавого робить? Подивись, які упаковки для сока. Ага, здається, що ти ніби п'єш самого фрукта. Як це круто. Цей дизайнер не хоче придумувати щось нове. Він просто втілює підсвідомі бажання багатьох людей. Так, іноді дивишся на якийсь соковитий фрукт, але не додумаєшся, що його ще й можна випити. Отже, у мінімалізмі все має бути максимально просто. Лише натуральні матеріали. Ми не любимо підробок. Так, строгі лінії і геометрії. Може, без геометрії. Так, а також. Усі речі мають бути корисними. Правильно, нема чого тут хлам розводити. Ось і закінчився другий сезон. Ми навчилися виживати в диких умовах. Та в новому дикому колективі. Боротися з доставучими почуттями. Та виховувати у собі нові круті якості. Ми подорожували до Китаю. Коли? А, так. Да. А ще й в Аляску, щоб подивитись на людині скульптури. Також ми побували у театрі тіней. А ти використовуєш ті круті фішки, які ти дізнався. Чи качаєш ти м'язи? Слідкуєш за фігурою. Адже якщо ти просто знаєш, <світ> то грош тому ціна. Треба діяти. Ніколи не опускай руки. Змінюй своє життя на краще. До нових зустрічей в ефірі. І ми відповідали. Отже, у мінімалізмі саме бути. Максимально просто. Вистає натуральні матеріали. Ми не любимо підрозділи. Так, строгі лінії.